Я Турихужаева Нурия Муратовна, учитель русского языка и литературы основной средней школы села Родионка. Русский язык – это основа мышления, грамотности и культуры, а литература – путь к пониманию человека и его ценностей. Быть учителем значит верить в возможность невозможного. Это умение разглядеть в маленьком человеке будущего гения, исследователя или просто человека с большой буквы. Учитель русского языка – это проводник в мир великой классики, который учит нас не просто расставлять запятые, а чувствовать музыку родной речи.